И всем привет! С вами я, Александр Навасов, и в данном видеоролике сегодня я покажу вам свой фон для Стима. Сделан он в Steam Customizer, и его можно скачать сам файл и саму программу. Просто устанавливайте это на компьютер и просто нажимайте на этот файл, ну там само все установится. Вот что у вас получится из этого. Ну, я думаю, красиво. Те, кто любит Дэвила Хелдена, думаю, вам понравится такой фон для Стима. Это можно будет убрать в интерфейсе в настройках, так что кому это понравится, тот может поставить. Кому не понравится, можно это убрать и поставить, какой вам хочется, другой любой. Ну, на этом все, ребята, скачивайте, ссылка будет в описании. Не забывайте скачивать мой конфиг, который я еще обновлю, новый конфиг будет. В стиле Дэвила Хелдена, поэтому все. Всем удачи, всем пока.